привет, мои дорогие подписчики, друзья. Попали на новое видео канала X. Это не плановое видео, так как произошли некоторые события. Мы приехали из города в загородный дом. В следующем ролике мы забрали куклу домой. В наш подвал. Ее положили в наш подвал, и она опять исчезла. В принципе, и в прошлый раз, после третьей части, неудивительно. Ссылочка на прошлые видео есть внизу. Также у меня есть Инстаграм, туда я выкладываю всякие посты и даже чаще, чем на Ютубе. Также в описании будет ссылка на мой Инстаграм. Мы, наверное, не забываем про наших друзей. У Артема тоже есть собственный канал, на котором... Артем, у тебя там сколько подписчиков? Вроде бы было 22, но стало 20. Некоторые отписались. Так что поддерживаем и Артема. Я просто хочу 30 подписчиков. Это моя мечта. 30 подписчиков хотя бы им нужно, да? Да. У меня, наверное, сегодня день ссылок. Я ссылку на Артемин канал тоже в описании оставлю. Ну и давайте не будем долго затягивать. Ну да, уже пора идти. Пошлите. Раз и два. Миш, ты главное опять найдем тебя. Только в конце найдем. Лучше сюда будет. Да? Я сейчас вам палки сорву. На, Миша. Нет, Как тут все заросло. ага. Тут еще посильнее, чем в прошлом году. Крапива жалится. Давай идем. Вот оно, проклятое место. Я сейчас палку себе Проклятое. Вот он этот дом. Если мы будем на дороге, тут кто-то уже был. Меня подождите, я сейчас разведаю место. Ну хорошо. Будь аккуратней, чтобы тебя крик там ничего. Ты поаккуратней там. Там ведь крик. Сейчас. Так, ребята, я кого-то слышу. Я могу не понять, как это было. Саша, Миша, помогите! Артем? Артем, ты где? Вот он! Что случилось? Ногу вывихнул. Артем, у тебя есть рана? Вроде бы нету. Вот она. Ручка. Да. Кровь еще. Крови вроде бы нет. Это ссадина, я знаю. Это очень больно. Как мама говорила, надо очень долго ходить, чтобы нога хотя бы немного. Ну как-то дайте какую-нибудь палку, я сейчас опять не ходу. Спасибо. Помнишь, где мы в последний раз куклу оставляли? Она же у нас дома была. А куда она исчезла? Я не знаю. Она еще может быть где угодно. Смотри, еще какие-то летают. Мне сейчас не до... Нужна палка. Еще много недолго дождет. К сожалению, я не смогу. Сейчас мы должны так пройти, чтобы добраться к дому более-менее. Ребят, мне немного стало получше, тут вся трава подорожная. Но это кукла. А вдруг эта кукла меня толкнула? Вы ничего странного не видели? Меня как будто вот кто-то толкнул. Ты сходил на место, где я упал. Пошли. Это очень хорошая идея.
Ребята, подорожник не помогает. Это все плохо. Самое опасное. А где там нужен план? А вдруг они нас там ждут? Давай. Да. Кто сможет пойти первым Я. на разведку? Отцы. Нажми. Ну да, я. Подождите, я сейчас Саша, давай быстрее приходи. вот оно это место. Так, подождите, ребят, давайте вместе пойти. Или нет? Проверить, а? Артем! Артем, пошли. Саша, я иду. Что это? Конверт с чем-то, черт, с чем-то завернутым, какую-то бумагу. Может. Все пока это открывать, вдруг это что-то опасное. Давайте. Оно довольно тяжелое. Открывать небезопасно. Мы быть в полицию покажем. И кто тебе поверит в куклу, а? Скажи. Это да. Бомба. Или еще что похуже. Нож. Хотя, кто будет заворачивать? Хотя это очень вероятно. Или вообще это кукла же как-то оживает. Вдруг это магический конверт, а если его открыть, он создаст из нас просто таких кукол, которым никогда мы больше не двинемся. Ну рано или поздно нам надо узнать что-то. Давайте попробуем. Садимся, садимся. Тут наверху. Вот так. Вот так. Повернем. Это телефон. Блин. Это телефон. Давай включим. Это наш часовой, ну, пояс. Мог потерять этот телефон. Ну, надо, наверное, владельцу его вешать. Неизвестных номеров просто дофига. 792, 7 какой-то. Есть номер 5556. Это что, твой номер? Тут написано Артем. Артем, Да. это твой номер. Я узнаю 3 последние цифры. Саш, я не знаю, откуда он взялся тут. За нами следят. Передняя камера. Надо закрыть этой бумагой. Да, все. И в переднюю за... Артем, нам звонят. Кто? Не отвечай. Это номер 666. Не отвечай. Это знак дьявола. Артем, сюда пришло сообщение. Какую-то ссылку прислали в WhatsApp известного номера. Тогда давай не будем брать. Нам же надо узнать, что там. Ладно, давай берем. Так, наше фото. Артем, это наше фото. Это мы сзади. Резко будто... Кто ты идешь?